Привет всем! Сегодня мы с вами отправляемся в такое, знаете, виртуальное путешествие. Посмотрим на совершенно разные природные миры, узнаем, как вообще жизнь устроена там, где, казалось бы, все так не похоже. От пруда полного воды до, ну скажем, густого-густого леса. В общем, поехали! И знаете, давайте начнем вот с такого простого вопроса. Задумывались ли вы когда-нибудь, почему рогоз не растет в лесу? А дуб, например, не встретишь посреди пруда. Как будто у каждого в природе есть свое, четко отведенное место, правда? Все так упорядочено. И вот за этой удивительной организацией стоит одно ключевое понятие. Так вот, это понятие и есть природное сообщество. И это, знаете, не просто какой-то случайный набор растений и животных. Нет, это целая сложнейшая система. Там каждый организм идеально приспособлен к своей среде, к определенному количеству света, влажности, к составу почвы. И вот как раз такой уникальный набор условий и создает те самые миры, по которым мы сейчас и пройдемся. Итак, первая остановка, и мы буквально погружаемся в мир озер и прудов. Просто представьте себе на секунду. Теплая вода, вся пронизана солнечными лучами, в ней полно кислорода, куча питательных веществ. Но это же просто идеальные, почти что тепличные условия, чтобы жизнь там просто кипела. И смотрите, как все устроено. Абсолютно все здесь начинается с солнца. Вот это обилие света и тепла — это пища для фитопланктона. Это такие микроскопические водоросли, можно сказать, фундамент всей местной жизни. Дальше по цепочке этим фитопланктоном питаются зоопланктон, а он, в свою очередь, уже еда для рыб, для того же карася, например. А у самого берега, где растет рогоз, там прячутся лягушки, личинки стрекоз. В общем, это такая, знаете, удивительно сбалансированная, почти замкнутая на себе система. И вот что тут самое интересное. Пруд — это ведь не просто какая-то яма с водой. Совсем нет. Это целый мир, четко поделенный на зоны. Или на такие районы, если хотите. Прямо у берега там одна жизнь. В толще воды, где рыбы плавают, совершенно другая. А на самом дне, в иле, вообще третья. То есть каждый организм находит и занимает свою, идеально подходящую ему нишу. Ну что, выбираемся из воды на сушу. И сразу попадаем в совершенно другую среду, на открытый, залитый солнцем луг. Тут, конечно, правила игры совсем другие. Главное здесь уже не вода, а свет и, конечно же, травы. Вот смотрите, сердце любого луга — это, конечно, травы. Они сплетаются в такой плотный, густой ковер. И этот ковер, он одновременно и дом, и столовая для просто несметного количества насекомых, для мелких грызунов, тех же полевок. А где такое изобилие еды, там, само собой, появляются и хищники. Это и хитрые лисы, и зоркие птицы, которые высматривают добычу с высоты. То есть получается, что вся жизнь луга, вся его структура, она буквально построена вокруг травы. Подумайте только, трава защищает почву от перегрева, она кормит миллионы существ. Она же поддерживает все это буйство полевых цветов, которые так нужны бабочкам и пчелам. Это действительно мир, созданный травой и солнцем. Ни больше и не меньше. Так, двигаемся дальше, и теперь нас ждет место, скажем так, куда более загадочное и, чего уж там, суровое. Третья остановка — болото. Это совершенно особый мир. Мир избытка влаги и очень специфических условий выживания. Здесь, как вы понимаете, правила игры меняются кардинально. Почва, она вся пропитана водой, в ней практически нет кислорода, да еще и очень кислая среда. Казалось бы, кто тут выживет? Но природа, как всегда, находит выход. Здесь живут настоящие специалисты. Например, мох сфагнум, он по сути и создает все это болото, или клюква, багульник. Животным тоже, конечно, непросто. Цапли, выдры, они просто идеально адаптированы к передвижению по такой вязкой, топкой почве. И вот мы подходим к главному слову, которое описывает болото. Это слово «адаптация» или «приспособление». Здесь могут выжить только очень узкие специалисты. Растения, которые как-то научились существовать в кислой воде без кислорода. Животные, у которых лапа устроены так, чтобы не вязнуть. Это, без преувеличения, сообщество настоящих экспертов по выживанию в экстремальных условиях. И, наконец, кульминация нашего небольшого путешествия. Мы отправляемся в самое сложное, самое, пожалуй, многоуровневое сообщество из всех, что мы сегодня видели. Добро пожаловать в лес. Знаете, лучший способ понять, как устроен лес, это представить его как природный небоскреб. Серьезно, это ведь не просто хаотичное скопление деревьев, это четкая вертикальная структура, где у каждого обитателя есть свой этаж.
Так, давайте посмотрим на эти этажи. На самом-самом верху под солнцем у нас кроны высоких деревьев. Это, так сказать, местный пентхаус. Чуть ниже подлесок. Это кустарники, деревья поменьше. Сюда света попадает уже не так много. Еще ниже, на уровне земли, наш первый этаж. Травы, цветы, мхи. Ну а в самом подвале, на лесной подстилке из опавших листьев, там вообще кипит невидимая работа по переработке всего и вся. И каждый такой ярус — это, по сути, отдельный мир со своими жителями. И что самое удивительное, животные тоже очень строго соблюдают эту этажность. Вот птицы, белки, они жители верхних ярусов. Они там и живут, и кормятся, и почти не спускаются на землю. А у мышей, жуков, саламандр у них свой мир прямо на уровне лесной подстилки. И они редко пересекаются. Получается, что лес — это просто гениальное решение природы, как уместить огромное количество самых разных видов на одном участке. Нужно просто разделить пространство по вертикали. Итак, что же мы имеем? Мы побывали в 4 совершенно разных мирах. Пруд, луг, болото и лес. И каждый из них — это абсолютно уникальная самодостаточная система, которая живет по своим законам, сформированным ее особенными условиями. Ну и в самом конце давайте оставим один вопрос открытым. Мы же увидели, насколько это тонко настроенные системы, насколько хрупким может быть их баланс. А что происходит с этими сложнейшими отлаженными мирами, когда в их жизнь вмешивается наш, человеческий мир? Это, пожалуй, то, о чем действительно стоит задуматься.